Ну что, тебе уже приспичило? Эй, нет, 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 нет! Нет! Я убью тебя! Да что... Ты... Нет, ты охренеть! Оставайся в машине! Знаешь, а я ведь уже хотел дать тебе развеяться в пути, чтоб ты порезвилась, побегала, понюхала собачьи попы и прочее, но нет. Выходит, они были правы, ты просто демон. Ты дикий демон! Ладно, последний шанс извиниться. Нет? Что ж, прекрасно. Сладких снов.